Привет, друзья! Сегодня быстрый ремонт ноутбука HP Pavilion DV7 с неисправностью не включается. Заставка. Ноутбук построен на платформе, которую вы можете видеть на экране. А быстрый ремонт вот почему. Как только я разобрал ноутбук, мое внимание сразу привлек AMD-шный чип. Это был Южный мост. И недолго думая, я сразу решил дунуть. Поэтому включил фен и немного прогрел чип. Я знаю, что не разобравшись хорошо в проблеме, не нужно лишний раз подвергать теплоудару микросхемы. Но в тот день мне так хотелось быстрее разобраться с работой, поэтому я все же дунул. И это было не напрасным, потому что плата включилась. Теперь остается только заменить Южный мост, цена которого составляет около 1000 рублей. Чтобы меньше нагревать остальные элементы, я использую обычно пищевую фольгу. Итак, чип поставлен, теперь осталось только проверить. Все работает. Всем спасибо, лайк, подписка, пока.